Здравствуйте, дамы и господа. Как говорим, пока быстро, просто, дешево сделать уловистую мушку на корюшку, ставриду, селедку, саргана, луфаря, ласкиря, горбыля и другие виды рыбы. Смотрите, на нашем сайте есть крючки высокого качества. Вот в форме креветки. Сайт улов-припай.ру, телефон 8-962-122-20-22, ссылка ниже в описании. Вот он, видите, загнутый. Вот, допустим, этот крючок. На нашем сайте есть белковая вата, как он называется, или egg yarn. Egg – это по-английски яйца, белок, а икра, а ярн – это пряжа. Вот смотрите, основные цвета для ловли на море – салатовый, флуоресцентный. Он где-то на глубинах до 10 метров, ну, до 15. Зеленый, где-то от 10 там до 30. И флуоресцентный голубой. Это от, скажем, 30, ну, вернее, 20 там и глубже. Ну, есть другие цвета, кому нравится, там, розовый, ярко-красный, там, красный, цвета красной икры, цвета насекомых, ну, очень много, желтый, лимонный. Зайдите на сайт, увидите. Теперь как делать, смотрите, вот в пачке. В этой пачке приблизительно, вот она большая, размеры ее, вот для наглядности вам показываю, вот где-то длина пачки, ну, более 12, 15 сантиметров, 15 на 10. Из-за такой пачки получается порядка 5000 наживок. Как они делаются? Бородок, вот смотрите, вот крючок. Вот достаем из пачки вату, с краешка немного отщепляем, скатываем пальцами и наживляем несколько раз на крючок. Все, готово. Вот рыба будет его так щипать, она распушится и только лучше ловить будет. В воде она еще сильнее распушится. Вот сорвать эту штуку не сорвет. Если крючок возьмете мой, он никогда не заржавеет. Ну, в течение, там, не знаю, за 10 лет даже мысли мыть не будете. И как повесили вот эту штучку, наживку на крючок, так она в начале сезона, так она в конце сезона у вас будет и висеть. Ну, желательно, если вы ловите самодур, гирлянда, конечно, вставка, настрой, я не знаю, как она называется, неважно. Просто тупо поменяйте несколько, сразу несколько сделайте разноцветных. То есть одна мушка зеленая, вторая салатовая, третья, допустим, розовая или голубая. Все есть на сайте. Заходите, делайте заказ. Удачи на рыбалке. До свидания.